4-й год уже пошел, как мы переехали в старый дом. И знаете, я когда хожу по дому, по вот такому полу, страшному, желтому, блин, я такая думаю, так, нет, так должно продолжаться уже не может. И я наконец-то заказала себе покрытие. Сначала хотели линолеум заказать, но 2 раза нам Леруа срывал доставку. В итоге я такая, нет, не линолеум, так ковролин. В итоге мы постелили вот такой вот ковролин. Все, я довольна, я счастлива, дети довольны, тепло. И пускай это пылесборник. Ну, будем почаще пылесосить. Зато один хрен с линолеумом не будет прям так тепло-тепло. В общем, а тем более я не собиралась сюда дорогой линолеум покупать. В общем, я довольна, я счастливая. Цена вопроса 11 тысяч на квадратуру 19 квадратов, да, у нас. Поэтому вот как-то так.